Всем привет! Начинаем новый влог. Мы тут были в деревне. Сегодня уже 4-й день. Гостили у родителей. И Ваня колеса поменял. И сейчас мы едем обратно домой, в Тюмень. Сейчас забрала Софийкину игрушку. Она вспомнила, вчера в баню ходила и его купала. И сейчас вспомнила и говорит, что хочет его с собой взять. Вот. Думаю, возьму и все, мы будем выезжать. У нас сейчас сегодня пятница, 11, по-моему, апреля. Где-то время уже 12 часов. На улице хорошо, тепло. Вчера здесь была гроза такая прям хорошая и ливень сильный. Вот сейчас пока нет дождя, думаем, будем ехать, потому что по прогнозу в 3 часа опять начнется дождь. Здесь в деревне грязно. Луж много, грязи много. Софийка свои резиновые сапоги везде поиспытывала. Нигде ничего не промокали. У нас следующий день, мы вчера приехали, привезли Софийкин стол. И я хочу сейчас организовать ей вот в этом месте, как стол ее поставить, стул, сложить, вот у меня есть такие ящики разных размеров, сложить туда ее игрушки, сюда поставить кухню ее. Хочу тут переорганизовать, сделать здесь Софийкину такую, как рабочую игральную зону. Ну, в общем, вот так. Там будет стол. Не знаю, стул либо здесь будет стоять, либо здесь. Но боимся, что свет включать, потому что там темновато. Если что-то можно чуть подвинуть и туда стул поставить, чтобы свет ей падал. Вот, все. Вот это Софийкины игрушки. И там еще сложила всякие мелочи. Какие-то там шарики, какие-то маленькие куколки. Вот. А еще где-то у нее уже эти были пазлы. Ну, ладно, найду, потом еще доложу. Вот. Все тут у нее кухня. Тут она еще автобус свои поставила. Ну и все, будем доставать с ней и играть. У нас ночью выпал снег. Ну, немножко. Он уже растаял. Софийка тут нашла. Да. Бегает по снегу. Да, а там, где солнца, конечно, уже нет там. А так на улице, ну, снега нет, уже стаяло. Вот тут где только тенечек остался немножко. Так, на улице у нас плюс 10. Мы пошли погулять. Кушать приготовили, можно выйти на улицу, да. Мы приехали в Магнит Семейный купить Дине корм. В поисках. Но пока здесь все только для кошек. Здесь для кошек. Где тут для собак? А, вот, вон он. Вот это да. Угу. Софи будет брать. Софи. Но этот и большой для нее. Вот этот вот размер. Вот этот вот. Ага. А вот этот ей как раз. Еще решили взять вот такое попробовать. Кофе в зернах. Софик попросила молоко. Делаю ей теплое молочко с пенкой. Ездили в собор, осветили вербочки. И зашли еще в Вайбер, забрали заказы. Софийка вон уже карандашами рисует. Заказывала ей кроссовки. Она выбрала белый. Я там несколько видов ей заказала, потому что по размерам не знаю, во-первых, как будет. И как ей вообще, ну, удобно, неудобно будет ходить. Вот она выбрала вот эти. Она их одела сразу, и все. И последний, по-моему, мы их померили. Ей они понравились, хотя они не блестят, ничего. Вот, видимо, у нее ножка туда удобно села на вот эти и вот эти. Все. Так, сейчас буду еще разбирать здесь. Ручки заказала, детские ножницы, какие-то витамины. Приехали в мебельный магазин, смотрим. Вообще смотрели диваны, а тут мы с Софийкой забрели. Тут детские кроватки, детские диванчики. Тут со скидкой мебель у них. Красиво.
Смотрю, у меня в холодильнике есть фарш. И думаю, сейчас с луком, нож такой, с луком обжарю фарш и к нему любой какой-нибудь гарнир сделаю. Пока лук резала, у меня столько слез вышло. Лук такой сильный. Это мамин с деревни. Ох. Решила, что мы всей семьей будем пить лецитин. Тут я его начитала, что он очень полезный для нашего организма, что полезен для сердца, что улучшает память. И думаю, пропьем месяц, или насколько здесь хватит. Так, 1 чайную ложку во время еды. Мы прям ложим, когда вот завтракаем кашей, прям в кашу ложим, и нормально. Она безвкусная. Вот, также сегодня мы кушали творог утром со сметаной. И тоже в творог положила, но оно даже не чувствуется. А Софийке взяла вот такой вот детский лецитин. Он у нее сладкий, со вкусом абрикоса, кстати. И его надо давать утро-вечер, но я ей даю 1 раз тоже утром в кашку ей добавляю. Какой день мы сегодня уже пьем? 3-й или 4-й всего лишь. Еще я посадила лук просто в воду. Кстати, смотрю, что там уже воды как будто маловато, надо долить. И мы уже обрываем и кушаем. Можно будет потом еще посадить. Еще сегодня Магнит Косметикс, Софийка заходили, взяла такие кубики. Вот. Ну, она сама их выбрала, сама взяла. Но она, конечно же, наверное, не поняла, что это такое. Когда пришли домой, я говорю, ой, мне надо окна там помыть снаружи. Я ей говорю, давай собирать. Она что-то не очень сильно заинтересовалась. Все, у меня здесь вот фарш дожаривается. Уже, кстати, наверное, можно выключать. И тут у меня немножко есть макарон. Отварю макароны, у меня там еще картофельное пюре. Вот будет наш ужин. И еще огурчики там есть свежие, есть соленые. И вот, и будем кушать, ужинать этим. Сходили мы с Софийкой в Магнит. Набрали немножко продуктов. Я что-то уже 2-й день хочу какой-нибудь фруктовый чай. И вот увидела вот такой. Не знаю, попробуем. Софийка выбрала. И что-то захотела сладенького. Увидела такой торт. Да, вот как раз так сейчас с этим чаем и с тортиком попью. Молока взяла, хлеба. И там Софийки всякие йогурты и кефир детский. И увидела вот такой кулич пасхальный с цукатами и изюмом. Вот. Что-то решила взять. Может, сейчас съедим, может, завтра. Ну, посмотрим. Всем доброе утро. У нас сейчас уже 9 часов. Да. Мы уже с мужем давно встали. Часов 7. Позавтракали, кофе попили. Потом в 8 утра разбудили Софийку. И сейчас уговариваю Софийку умываться, идти, завтракать. Потому что уже и каша готова, и яйцо с помидорками пожарила, потушила. Вот. Софийка будет кашу с яблоком и с маслом. Да. Полка грязная. У нас сегодня какое апреля? У нас сегодня 19 апреля. И мы смотрим, у нас выпал снег. И мы с Софийкой смотрим, что идет снег. Но он как бы мокрый, он растает, днем плюс 10 будет. Вот, по прогнозу посмотрела, что это последний снег, что больше не будет. Вот. Вот сейчас покажу. Вот такая у нас погода. Вот. А мы сейчас будем завтракать. Потом у нас заправить нам надо постель, включить пылесос. Потом пойдем на улицу гулять? Да! Потом пойдем на улицу прогуляемся. Вот. Потом сегодня еще с Софийкой хочу сварить яйца и покрасить с ней. Вот так у нас во дворе. Включаем. Бери мыло. Зубную щетку попозже. Угу. Давай сперва ручки помоем.
Ой, ой, ой. Не падай. Каким будешь, жидким мыть или таким? Каким хочешь? Ручки каким хочешь? Хочешь мылом помыть? Только водичка немножко как будто это прохладная бежит. Давай, мочи ручки, мочи. Бери мыло. Намыливай хорошо. Угу. Моем. Будем умываться. Тут у меня сразу расчески. Здесь и Софийкина. И мне надо сюда принести ее резиночки, чтобы сразу ей волосы заплетать. Давай, Софийка, умывай глазки, умывай щечки. У нее очень сильно волосы путаются. Поэтому вот такой вот расчесывай, чтобы не дергала. Волосы мягкие, тоненькие. У Софийки получается каша овсяная. Я беру кашу, которая варится 15 минут. Масло и яблоко. Вот. И сейчас я еще налью компот, подогрею. Вчера варила, вечером она как раз настоялась, должна быть вкусная. Вот это компотик. Заказывала ей набор специальный, чтобы у нее был свой кружка, вот такая тарелочка и еще одна тарелочка для второго. Вот, и еще и заказала такую вилку и ложку. Ложка ей еще неудобная, вот это, а вилкой она пользуется. Вспомнила, что у меня есть вот такая еще подставка. Достала. Такая. То, что есть, потихонечку достаю. Вот. Софийка потихонечку кушает и играет. Вот так, да, молодец. Еще взяла вот такие красители. Будем пробовать Софийка сегодня. Никогда не делала. Первый раз. На, Софийка уже ждет. И у меня, оказывается, еще с того года много наклеек осталось. Открыть. Тут, Софийка, его перед тем, как открыть, его тут надо инструкцию прочитать. И будем делать с тобой. Ладно, я сейчас изучу. Ты пока завтракай. Ага, давай завтракай. Компотик пей. Потом будем этим всем делом заниматься. У меня вчера Софийка с Ваней сходили, купили куличи в кулинарии. И завтра поедем освещать. Если не заболеем, да? Чихаю, и Софийка чихает. Если, говорю, не заболеем, то поедем. И папа. И папа тоже чихает, да? Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Съездили мы, осветили, уже попили чай. Вот вкусные куличи попались, покупали в кулинарии. Вот здесь компот налила, чтоб согревался Софийки. Софийка тут яйцо кушала, не доела. А здесь сейчас тушу говядину, и к нему надо сделать какой-нибудь гарнир. Спит. Аж это лапками бежит куда-то во сне. Что-то прям такое ей снится. Хочу перевешать тюль. Увидела в интернете, что можно повешать, соединить как-то их вместе поплотнее, и будут они висеть гармошкой. Вот, хочу попробовать сейчас переделать, потому что шторы пришли, но крючки пока еще не пришли. Крючки только завтра. И вот перед тем, как вешать шторы, хочу тюль переделать. И там еще плюс поотпадывало у нас там все. Ну все, вот так вот получилось гораздо лучше. Получается гармошкой. И вид такой сразу другой. Перевешали. Классно так. На следующий день у нас, как обычно, утром небольшая уборка дома.
включаю всегда пылесос, все с пола убираю. Я убирала этот стул с его пути. Он опять к этому стулу. Все ему. Всегда борется с этими стульями. Потому что они, наверное, блестящие из-за этого. Вот вчера забрали вот такие шторы на Вайберице, но крючков нету. Крючки придут сегодня. Вот как крючки придут, и пойдем с Софийкой на улицу. Решили выйти посмотреть, какая там погода. Оделись полегче. Ну как, я не знала одеть то ли куртку, то ли кофту. Вроде как люди там одеты. Кто как, короче. Пойдем посмотрим. Но я смотрю, только ближе к вечеру будет 23 градуса, поэтому. Все, пришли вот на эту площадку. Тут автобус. Софийка куда-то поехала. Она с собой взяла лялю, игрушку. Воду мы с собой взяли. Все дома? А, она ждала, как будто домой приехала. Сама сможешь спуститься? Нет, наверное. Вот на эту вот горочку можно пойти тебе. София, у тебя ляля упала. Да, Софийка лялю свою катает. Куда ты? Поднимай. На улице тепло. А у меня телефон пишет, что плюс 21, что ли. Есть ветерок. И хорошо, что я Софийке взяла с собой кофточку такую. Ну, такую тепленькую. Я ей куртку сняла, одела ей кофточку. И вот она на самокате каталась, потом на детской площадке поигралась, потому что она все равно больше двигается и как бы жарковасто. А я вот пошла в курточке, а с собой кофточку не взяла, я бы так пожалела, потому что уже многие, смотрю, ну, кто в футболках, кто просто сверху еще накинута кофточка. Вот, ну я просто куртку расстегнула и в принципе нормально. И вот сейчас, пока у меня Софийка спит, и я занимаюсь домашними делами, помыла посуду. У меня сегодня стирки много, потому что вчера меняли постельное, все надо будет сегодня постирать. И потом буду разогревать обед, и как раз Софийка проснется, и будем с ней кушать. Вот. А потом она проснется, я хочу покушаем, и потом хочу у нее прибрать игрушки, потому что там за выходные там все раскидали, и плюс она у меня забрала корзинку, где я храню все для Пасхи, вот, и хочу в эту корзинку у нее обратно забрать, все сложить и убрать эту корзинку, потому что она такая большая и как бы это место тоже занимает в комнате. Сейчас иду в ванну, хочу взять этот чистин, потому что на кухне раковину надо уже помыть. Пималюкса мою, что-то он не очень, мне кажется, убирает, поэтому, а вот чистином зальешь, ну, оставишь на некоторое время, и потом раковина прям блестит, мне нравится. Ну и плюс хлорка, чистота. Сейчас хочу прибраться вот на этой полке, потому что такая полка, зашел, закинул, зашел, кинул, потом ничего не можешь найти. И вот я вот не знаю, тут вот Софийки лежат еще теплые шапочки, но они не прям такие зимние, ну такие утепленные. Я вот не знаю, их убирать или еще рано пока, потому что сегодня жарко. Завтра, смотрю, уже будет не сильно жарко, как-то непонятно. И они вот лежат, место занимают, так бы их убрать. Ну, лежат. Потом уже попозже, может через пару недель уже опять уберу. Тут и теплые, и легкие уже, все в куче. Сейчас это все дело приберу. Ну, вот так как-то получше. У Софийки столько шапок. Здесь вот такие, которые сюда положила, которые потеплее. Вот эти сейчас она носит. Там совсем легкие. Шарфик вот этот не убираю. Думаю, мало ли вдруг еще. Здесь мои. Там эти платки. Вот. И вообще, думаю, наверное, надо будет Софийке все шапки закинуть и постирать. Потому что что-то какие-то я стирала, какие-то не стирала. Следующую стирку надо будет не забыть положить. Вот, у нас время уже после обеда. Вот они, идут тучи. Заходила в Телеграм. Там я подписана на новости Тюмень, что ли, как-то так называется. И там говорят, что вечером обещают сильный ветер, грозу. И вот что-то так решила выглянуть в окно и смотрю, что тут уже к нам пришли тучи
Солнышко уходит. Прям отсюда тучи идут. И отсюда тучи идут. Так что, наверное, сейчас у нас будет гроза. Мы тут занимаемся этими шторками. Вешаю крючки. Мне Софийка подает. Ой, спасибо. Спасибо. Сейчас будем вешать. Мне Софийка крючки подает, а я вешаю. Вот, одну сейчас уже шторину сделали. Сейчас вторую закончим. И на стремянку. И вешать будем. Там у нас пылесос воюет с ковром. Мы все справились. Вот когда закрываешь, по бокам не хватает еще как будто по 10 сантиметров. Главное, длину вычитала, чтобы совпадало, а в ширину чуть-чуть не хватило. Надо было не 3, а 3,5 брать. Главное, тюль я хорошо взяла, а шторы чуть ошиблась. Ну ладно, или 4, или 3,5, 4. Ладно, главное, чтобы закрывала нам. Софийка там играет теперь. Мы тут с Софийкой роутер достали, он у нас аж пожелтел. Походу дела, у нас все перегорел. Мы сегодня без интернета. Тут все провода, все я подоставала. Думала, что может там у нас этот удлинитель не работает. Нет, он у нас сперва отказал у меня, перестал распространять. Телефон отключился от интернета с планшетом. Потом мы подключили компьютер. Компьютер вроде работает. А потом через какое-то время и компьютер перестал работать. Получается, все. Встанешь? Да. Так, сейчас с Софийкой мы будем играть. Потом хочу выйти с ней на улицу. Тут у нас вот магазин канцелярии есть. И там ей купить разукрашки. Потому что она все вот эти, что я вот эти разукрашки покупала, она уже все разукрасила. И надо новые. Вот, а так сейчас мы будем играть доктора, да? Да. А потом соберемся, пойдем, да? Что делаешь? Бобби. Горло проверяешь, да? Да. Это когда Софийка болела, нам палку оставила врач. И Софийка его сегодня сломала. Получилось 2 палки. Сейчас она достанет своего доктора. Набор доктора. И будет Лялю лечить. Она вчера ее с собой вечером брала на прогулку и катала ее с горки. Везде, где только не катала, я ее помыла вечером, эту игрушку. Но она еще в этом вся, в зеленке. Софийка ее зеленкой мазала. Поэтому это уже не отмывается. Ну, может, со временем как-нибудь и отмоется. Вот. Укол будешь ставить? Да. Давай, Ляли, укол. Опа. Сейчас я стремянку беру. Забыла убрать. Зубы чистим. Вот. Оказывается, 3 метра. А я вот что-то не увидела. Надо было 3,5-4 мне смотреть. Ну ладно, теперь что, повешала, пусть будет. Сижу тут, думаю, в спальне. Вот, думаю, что надо будет мне измерить потом от труб вот этих и до туда, сколько здесь расстояние. Возможно, что я эти шторы повешаю сюда. И когда вот здесь сделаем, как они называются-то, гардина. Вот. И оттуда закажу побольше. Вот. Я думаю, что как раз сюда в спальню будет нормально. Пока у нас здесь висит плед. Потому что это когда спим, светло. Так что да, наверное, скорее всего, я просто местами поменяю, потому что у нас одинаково, что здесь все такое бежевое, а что на кухне такое. Показывай, что домики. Так, у нас уже вечер. Мы с Софийкой так и никуда не вышли сегодня. Что-то неохота. Вчера целый день были на улице. Сегодня уже неохота. А это что у тебя, закат, да? Это у тебя уже закат. У нас уже вот вечер, скоро будет закат. Это домики, да? Вот, да, в окошко что ты смотришь, это домики, да? Вот, короче, мы сегодня дома сидим. Поспали, поели, порисовали. Сейчас достала все, что тут у нас есть, пазлы, развивашки, игрушки. Будем дальше
заниматься. Правда, что-то мы тут на кровати прям рисуем. Надо было на этом. Маме. Пошли на твой этот столик. На столике будем. Угу. Берем все лишнее. Получается, я потихонечку вот в апреле снимала по чуть-чуть, когда было настроение, что-то там снимала. Вот такой у нас влог получился. Мы сейчас с Софийкой гуляем. У нас сегодня 23 градуса. Но сейчас капает немножко дождик. Поэтому пока сильно не идет, сейчас она погуляет и потом пойдем домой. Поэтому спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь, если не подписались. И увидимся с вами в новом видео. Всем пока-пока.